Ребята, мы сегодня будем с вами и петь, и танцевать, и рисовать, и делать волшебные, волшебные поделки. Вы готовы? Да. Да. Молодцы. Я привожу сюда уже своего ребенка второй раз. Мы вообще переехали из-под границы с нашим недружеским соседом и э, выехали под обстрелы. Ребенок э, очень долго привыкал к этой новой обстановке, но тем не менее, я же говорю, ей здесь нравится. Мы занимаемся, рисуем. В прошлый раз пластириль налепили, сейчас я тоже так думаю. Ну, э, здесь все детки как бы с нашего э, окружения и... Ну, помощь тоже сюда приходили, очень большое спасибо и э, да, нам давали подарки деткам и сладкие подарки. И, в общем, нам очень тут нравится. Мне понравилось, что тут, тут рисуют, и мне тут тоже нравится. Спасибо, велике червоній калині. Не перше ми до них приходимо, добре організовують нам для діток праздник, дарують подарунки, солодощі дають. Вже не перший раз до вас ми приходимо. Велике вам дякую. Будемо приходити ще. Щиро дякуємо благодійному фонду Альони Лєбідєвої Ауру, місто Київ, за постійну допомогу нашому фонду, за матеріальну підтримку, за фінансову підтримку. Щиро дякуємо, дякуємо, дякуємо.